Громкие преступления наша милиция любит расследовать молниеносно. Убийство журналиста Алиси Бузины и кровавый теракт под Верховной Радой. Яркие примеры мастерства наших Шерлок Холмсов. Оперативность милиционеров в расследовании этих резонансных преступлений впечатляет. Ведь виновных за расстрел на Майдане ищут до сих пор. Уже через два месяца после убийства Алиси Бузины Марсен Аваков заявил, что он наверняка знает, кто застрелил скандального журналиста. К нами установлено Прямые доказательства и улики в отношении э, того, что это преступление совершали эти люди. Следствие установило, где, когда, при каких обстоятельствах покупался автомобиль, который использовался э, для слежки за э, Олесем Бузиной. Непосредственно на этом автомобиле убийцы покидали место преступления. И непосредственно в этом автомобиле мы обнаружили э, потом некоторые следы от этого преступления, в том числе часть э, экипировки, одежды. Еще быстрее, прямо в день теракта под Верховной Радой, власти разыскали и того, кто бросил гранату. В обеих трагедиях назовут убийцами радикальных украинских националистов. Патриоты-убийцы. Для российских СМИ складывается картинка «Лучше не придумаешь». Но зачем это украинской власти? Секретные материалы пытались разобраться, что общего между этими громкими преступлениями. Их держат под стражей уже четыре месяца. Дениса Полищука и Андрея Медведька еще в мае назвали убийцами скандального журналиста Олеся Бузины. Они же считают себя жертвами режима, которому во что бы то ни стало, нужно быстро найти виновных. До нас доносилась информация, что э, в связи с подъемом на Майдане, до майдану, так как мы были активными, э, нас будут переследовать. Еще в мае без суда и следствия власть громко заявила, они знают, кто убил Олеся Бузину. Мол, у МВД есть все неоспоримые доказательства – вины двух активистов – Полищука и Медведька. Проведены экспертизы, и в том числе экспертиз ДНК. И на руках у нас прямые улики. Спустя почти полгода следствия доказательная база милиции у многих вызывает вопросы. Никто из свидетелей, которые были на суде, не видели ни лиц убийц, ни номеров машины, из которой следили за Бузиной. Более того, оружие, с которого стреляли убийцы, до сих пор не найдено. Хлопцы меняют, что они за использованием зброї. Это Но зброї у них не было и нет. Адвокат задержанных уверяет, ребята стали жертвами и за желания милиционеров выслужиться перед начальством. В погоне за раскрытием этого резонансного преступления правоохранители пытались подвести их задержание под конкретную дату. 16 червня 2015 року у нас з'являється цікавий указ президента України проведення в дію певних положень Ради національної безпеки і оборони. І там зазначається наступне: Посилити розкриття вбивства Бузини і Калашнікова. І от чудо, 17-го числа, що ми маємо. Защита своей козыри выложила, следствие пока что ограничивается сухими заявлениями, что у них достаточно доказательств. Вот только если это так, почему до сих пор нет приговора. Ведь подозреваемые активисты задержаны почти сразу после убийства, а доказать их вину не могут уже полгода. Без сомнения, история с задержанием украинских радикалов на руку стране-агрессору. Это дело красноречиво подыгрывает российской пропаганде. А тошники и правосеки убили оппозиционера в центре столицы. Но тем временем в Вашингтоне прошла серия одиночных пикетов против политических убийств на Украине. По подобному сценарию задержали и еще до следствия назвали виновным в теракте под Верховной Радой и бойца добровольческого батальона «Сич» Игоря Гуменюка. О задержании бойца в тот же день сообщил сам министр внутренних дел Арсен Аваков. Задержанный Гуменюк Игорь Владимирович использовал гранату типа РГО. Затирать под Гуменюку грозит пожизненное заключение. Сам Гуменюк вины не признает и не раскаивается. Теперь кроме убийства и покушения на убийство сотрудников правоохранительных органов, прокуратура добавила ему статью «Террористический акт». В батальоне уверяют, что Игорь Гуменюк был порядочным и дисциплинированным бойцом, а гранаты, которые обнаружили при обыске, просто трофей. У меня только одно это трофей. Кровопролитный теракт под Верховной Радой – тоже красивая картинка для российских медиа. В Украине идет гражданская война. Очевидно, что и взрыв под Радой 31 августа и задержание радикальных украинских националистов, которые решили уничтожить Украина Фоба Бузину, очень выгодно Кремлю. В крупнейших американских газетах об убитом Олесе Бузине либо ничего, либо ничего хорошего. Только зачем это нашей власти? Неужели в кулуарах решили, що нужно приструнить своєнаравних националистов, показав им, що перед законом все равны? Или повысить свой имидж, молниеносно расследовав резонансные преступления? Зрозуміло, що Медведька і поліщук є одними із багатьох жертв своєї матері революції, яку вони сплекали. і саме жертвою тих людей, яких вони привели до влади. Что касается взрыва под Радой, тут эксперты единогласно заявляют, выгодна эта ситуация не только Кремлю, но и украинским властям, ведь эта граната отвлекла всех от голосования в Раде. Секретные материалы продолжают следить за расследованием этих громких преступлений, и мы надеемся на их объективность.